Весна – волшебная пора пробуждения природы и череда праздников. Один из них – Первомай. В Хомском районе его отметили яркой концертной программой, подготовленной специалистами кинодосугового центра «Россия». Мероприятие проходило в фойе учреждения культуры. Когда приходит весна, каждому из нас кажется, что и мы рождаемся заново, что эта весна, она особенная, значительно лучше, чем предыдущая. Она околдовывает нас звонкими голосами птиц и разноцветной палитрой, какая только может быть в природе. На праздничном мероприятии под названием «Весенний ветер перемен» присутствовали многочисленные зрители всех возрастов. После теплых слов и душевных пожеланий всех собравшихся своим творчеством порадовал коллектив Центрального дома культуры вокальный ансамбль «Славница» под руководством Ольги Жданик. Женский коллектив «Славница» для гостей мероприятия подготовил разнообразный песенный репертуар о весне, любви и родине. Со сцены прозвучали знакомые многим композиции «Русских не победить», «Здрасте, Настя» и другие. Помимо концерта, для гостей праздничного мероприятия был проведен мастер-класс по изготовлению из бумаги веточек сирени. К участию присоединились многие. Готовые поделки, как и хорошее настроение, каждый желающий забрал себе на память. Валентина Барышникова, Владимир Куковинец. Информационная программа «Хомск. Вчера, сегодня, завтра».